Леша. Что я тебя, блядь, хоть ты обдавись надо. Вояки едут, блядь. Есть, ебать, блядь. Вот это номер, блядь. Вот это номер. Проебал, чувак, блядь. А я смотрю, несется. Куда он несется того, блядь? Опа, нахуй. Куда ж ты, блядь, полез? А там же поворот закрыт. Ага. Смотри. Сворачивай, сворачивай, сворачивай вот сюда. Боже, мамы. Этот. Он не вспухнет. А второй... Блин, ты посмотри. Вон, смотри, машины. Ты лихач? А что так, Колымага может больше 50 ехать? Опасный парень. Да. О, у меня, кстати, камера есть. М5 в трамваях? У меня есть. А кто с кем? Ну, отлетел уже. А, вот это Nissan, сейчас? Nissan.
Комплекс магистральной стоимость ремонта составляет порядка 30 миллионов рублей. В окончании ремонта для завода Ёбаный в рот! Пиздец. Сохранять надо. Лиси номер сними. Вот смотри, подожди, сейчас. Вот, есть, все, есть. Блядь. Остановись. За это засняли.